Сказка про него.
здоровы. Как, однако, скучно. Все дети в доме спят, и никто с нами не играет. Ужасно тоскливы эти ночные часы. Что правда, то правда. Сколько раз дети сегодня на мне катались и качались. Казалось, моя деревянная спина не выдержит, треснет. А сейчас стоило мне немного отдохнуть, и уже снова хочется услышать ребячий смех. Вы совершенно правы, уважаемая игрушечная лошадь. Дети порой не очень вежливо обращаются с нами, но... Нам часто ласки не хватает, и мы ее напрасно ждем. Нас дети треплют и ломают, и мы стоим день за днем. Порою дети забывают нас принести с прогулки в дом, и мы на улице бываем, часами мокнем под дождем. Когда получишь ты в подарок игрушку лучше и новей, не забывай игрушек старых, твоих испытанных друзей, твоих испытанных друзей. Хозяин заплатил за меня большие деньги, и многие его гости уехали.
танец. Стоило ему поселиться в саду около нашего дома, и меня отдали на забаву несмышленным детям. Как неблагодарные люди! Хрю, хрю, хрю! Я высокорожденная и высокосидящая свинья-копилка различаю людей очень просто. Если кто-то бросает меня золотую или серебряную монету, а то и бумажную купюру, да это очень хороший человек. Если бросает педики, значит так, ничего себе. А если, проходя мимо, не бросает меня ничего, то этот человек не стоит того, чтобы я о нем упоминала. Правда, в отличие от вас, неимущих игрушек, я не могу жаловаться на судьбу. Я до краев наполнена денежками. Слышите, как они звенят? Вот самая чудесная музыка на свете! Не так ли заводной подпевала? Вы не правы! Искусство! Ой, да помолчи ты! Я, если захочу, куплю тебя и твое искусство со всеми винтиками, колесиками и пружинками. И тебя куплю, глупая деревянная лошадь. И тебя, старая кукла. Хотя ты с подклеенной шеей гроша медного не стоишь. Как вы можете, как хотите. А я все равно убегу от вас, даже если вы меня и купите. Чувства на свете.
Я не игрушка, я копилка, другой такой на свете нет. Очень большой. Иду распеваться. Цы-цы, клюк-клюк.
чести, опять же, в честь солдатика. Немного ли ему чести? Он все-таки оловянный, а не золотой или хотя бы серебряный. Что касается насчет меня, то я не предупреждал без специального приглашения в письменной форме. Будет, будет вам специальное приглашение. А я все равно не приду. Мне сверху и так все отлично видно. Да и деньги целее. Когда же начнется бал? Сейчас. Наверное, отстал от моды, поношенный мой.
разговаривали. Но я не смог вставить ни одного слова, и так никому и не ответил. Это не важно. А сейчас, наш дорогой солдатик, смотрите на этот картонный дворец, не отрываясь, а то пропустите все самое интересное. Раз, два, три. Thank you.
плетенок. Дружить можно только по-настоящему.
правильно. Мы будем друзьями. Мы вместе заберемся к свинье копилки, вытряхнем из нее все денежки и пойдем гулять, всех бить, все крушить, все ломать. Довольно! Хватит, я не желаю с тобой дружить. Полезай-ка ты обратно в свою эту потерку, а то худо будет. Ну и ладно, не очень-то хотелось. Слава полярному солдатику! Игрушки, в нашей жизни появилась новая светлая полоса. Теперь мы можем не бояться злого чертенка. Солдатик, только ты не особенно-то заглядывайся на балерину. Она слишком хороша для тебя. И все-таки бал был чудесный. И голову я не потеряла. Как прекрасно чувствовать себя живой лошадью. Мне кажется, я вам не пара, прекрасная балерина. Но мы, наверное, слишком долго сегодня играли в людей. Я не могу идти, не высказав вам всего. Полезай на подоконник. Там окно. Видишь, оно приоткрыто.
Сколько же звезд блистают на небе! Они же совсем близко! Мне кажется, не так уж они и близко. А ты попробуй дотянуться. Вдруг у тебя получится. Вот и нет после вашего храброго оловянного солдатика. Я снова здесь самый главный. Всяческих неприятностей. Сначала летел из окна головой вниз, потом долго торчал ногами вверх. А это не подобает настоящему солдату. Какой высокий, оказывается, у нас дом. Как же я найду обратно дорогу к своим друзьям и дружкам? Помнят ли они обо мне? А вы, прекрасная балерина, помните меня? Думайте обо мне. Ты мне зубы не заговаривай! Они у меня вот такие! Мига перекушу пополам! Что вы сердитесь? У меня и у моих братьев-солдатиков есть паспорт. Один на всех. Только он лежит в коробке, в которой мы живем. И не надо пробовать меня укусить. Я ведь оловянный. Вы можете сломать свои зубы. Картонный, оловянный! Какие-то глупые, несъедобные слова! Раз у тебя нет паспорта, ты мой пленник. Я в плен не сдаюсь! Вот ты какой! Ладно, не надо меня пугать! Давай договоримся по-хорошему. Поступай ко мне на службу. Я служу своему хозяину-мальчику, своим друзьям-игрушкам и прекрасной балерине из картонного дворца. Глупый! Но ведь без моей помощи ты никогда не вернешься к ним. Я знаю в этом доме все ходы и выходы, все щели и мышиные лазейки. Я с легкостью могу доставить тебя обратно в дом. Так помогите же мне, я буду вам очень признателен. Нет, сперва ты послужи мне, а потом за верную службу я награжу тебя. Отведу к твоей балерине. Какая она у тебя? Бумажная, тряпочная? Не смейте издеваться над ней, я не позволю. Вот ты, какой горячий. А говоришь, оловянный. Ну ладно тебе, не сердись. Не в службу, а в дружбу. Помоги мне, ты же добрый. А чем вам помочь? Ты должен, как зеницу ока, охранять мою добычу. Добычу? Да, это очень редкая добыча. Я хочу выменить на нее у крота его красивую шубу. Я буду в этой шубе так хороша, что все крысы и мыши в округе лопнут от зависти. А что это за добыча, которую я должен охранять? Вот она. Это птица соловей. Все лето я охотилась за ним. И вот, наконец, поймала печушку в сеть. Правда, с видом совсем невзрачный, но для крота сойдет. А у нас в гостиной тоже есть соловей. Только он весь в разноцветных камушках. Пить! Я сказала, дам напиться!
молиться, когда будешь сговорчивее. Крот должен услышать твое пение. Так почему же ты не поешь? Ну пой же, пой! Не смейте издеваться над бедной птицей. Глупости. Если хочешь знать, я делаю для этой пташки доброе дело. Лето кончается, скоро наступит осень, а затем и зима. Сколько этих беззаботных тварей погибают на улице от холода и голода! Носить подарки. Нет, мои песни рождаются только на свободе. И лучшая для меня награда — это сладкие слезы людей, которых мои песни утешают и ободряют. А о чем ты поешь? Может быть, я тоже слышала твои песни? Я пою обо всем, что делается вокруг, о добре и зле, о счастливых и несчастных. У меня много песен. А о любви? Ты поешь? Конечно, все влюбленные мои друзья, они часто слушают мои песни в ночной тишине. Не бойся, соловей, я тебя освобожу. Подожди, солдатик, если ты это сделаешь, злая крыса отомстит тебе, и ты никогда не вернешься домой. Все равно увидишь свою балерину. Все равно я должен делать то, что велит мне сердце. Никогда не забуду твоей доброты и в трудную минуту всегда прилечу к тебе на помощь. Снова с холдовской тишиною, с непроклятною тьмою спорит песня соловью. Thank you.
Совсем близко. Я смогу добраться до нее, увидеть ее. Неудачи скорее забудь и спеши на рассвете в свой путь. Thank you.